Россия. Россия да. Хочу спросить, это у вас, как называется вот это дерево, что сзади, погонка? Это брус. Что? Брус, брус. брус. Значит, существует такое дерево под названием брус? Нет, это не брус, это а, обработка дерева так называется. А я спросил, как называется дерево? Елка. Елка, да. Ель. Ель. Сибирская или не? Да чем? А? Московская. А, Московская. Московская. А, да. Хорошо. А вы откуда будете, вы сказали? Москва. А, Москва. А я не... А у, вы откуда а, будете? У, у, украина... Как вас зовут? А, украина, Карпатская Я он... обычно, когда с людьми... Ну, я же я, я, я я я, я, вы... продолжу, вы помолчите. И, Украина, ивано франковская область, районный центр Петприпленкевича, село Белилуя, зовут меня Микола. Микола, очень приятно, Микола. Нет, тут, тут извините, я немножко ошибочку. Вы сказали Микола, я сказал, что... Вы же не Садес, вы же не Одессы, Микола, вы же не Садес. Вы... Так, я, я же мага... то... Подождите, еще раз. Я же не сказал, села, что села. меня зовут Микола, я сказал, что зовут меня Микола. Понимаете? Это разница большая. Есть да? разница в буквах. Понимаете, ми и мы. Понимаешь? Ну такой ну бывает. Ну что, старт, вообще я Вообще не понимаю, вообще не разумею. Вообще не разумею. Не да То, что ты не так, разумеешь, то, что я понимаю. Никакого. Я же понимаю, что ты не понимаешь, что ты не разумеешь. Образование не хватает. Образования не хватает. Да, я Боже, упаси, Ну, раз, я могу на тебя вот это сказать. Я же уверен, что ты знаешь, сколько будет. Человек, то, э, я даже. А десять по десять, то он другой человек, правильно? Микола или э, Микола? Э, не Микола, не, не Микола, а Микола. Я даже уверен, что ты знаешь, сколько будет 90% 90. Вообще не понимаю. О чем говорить? Нет, я, чтобы тебе понятно, я помедленнее буду говорить. Сколько будет? 90... Вот Сара, Сара, она бы поняла, я не понимаю. Ну, я вот медленно буду говорить, сколько будет 90% 90? 90. Молодец, правильно. То не так? то не так? Я даже и не сомневался, все правильно. А я не, не сомневался в вас, в ваших ответах. ответ. Я даже, я даже потрясен ответом. А еще один вопрос можно? Да, не может быть, да, не может быть. Да я действительно потрясаю. А да, я действительно просто наполовину. на Да. Но я же... так, Сла... слушаю вас. Сколько будет 7 и 7 8? Ага. А мы умножаем, мы снимаем, или но что делать? 7 делаем? умножить на 8. Да, умножить. Вот это главный ваш парадокс. 56. Молодец, вот это да. Нет, а умножаю не или Подожди, кто? Ну я не сказал, <рис> я не сказал 7 минус 8, я сказал 7 у 8. Я понял. Ну ладно, понял. что вы думаете о событиях, Прости. которые происходят между Украиной и Россией? Не буду, не буду обсуждать, потому что мы поругаемся с вами. А, а я не нет? хочу с вами ругать. Нет, подождите, Он подождите. Вы можете говорить, все, я все так. выслушаю. прения может быть. Только единственное, я вас прошу, единственное, от чистого сердца, так. чистейшего сердца. Посмотрите на мои чистые глаза и чистое сердце. А ватри, не матер... глаза, они там Только не материтесь. А я никогда не матерился, меня мама воспитала. Очень мама воспитала. Хорошо, Любить Украинцев. Значит, мы можем. Русских белорусов. Мы, значит... Так воспитали родители. Хор... Простите. Что, как я могу материться на белорусов, русских? Одна нация, так, одна нация. Спасли, правильно? Спасибо. Гражданская война. Спасибо, да? р... спасибо родителям. Да, значит, мы с вами. Будем... Да и божим здоровья. А, значит... Да и божим здоровья. Выбивая Выпивая за здоровье родителей. Значит, мы можем с вами как бы заложиться, если вы матернете, сдаете слово, что запоете три раза петухом. Ну, если я, значит, я. Нет, нет. Договорились. Все, да, договорились. Ну, так, и так, все-таки, что вы думаете о ситуации, которая происходит между Украиной и Россией, конкретно с 24 февраля 2022 года по сегодняшний день? То, что прошло тысяча... Сложно, сложно. Очень, очень сложный конфликт. Очень сложный конфликт. А кто виноват в этом почти. Кто виноват в этом конфликте? А он такого нету, виноватого. Я понял, я понял. Значит, Гитлер, когда напал на Советский Союз, он не был виноват ни в чем. Так. Молодец. Ну, ну хорошо, кто понял, а виноват Понял, кто? А понял, если понял Все. Хорошо. Я понял. Я понял. Гитлер не виноват. Его заставили, как Путина болит. Так, подождите. А кто бомбить дома Донбасса? Так подожди, давай А кто? А, хорошо. Окей, окей, хорошо. Вот зовут, давайте -то сначала, никого, да? мы не... сначала к Донбассам да. перейдем. Все, не вопрос. Договорим. А как вы считаете, вот, Гитлер, вот как вы считаете, так. вот когда Гитлер напал, когда Гитлер что? напал с 1 сентября 1939 он на Польшу, он оккупировал Польшу или нет? Конечно. Конечно. А когда Сталин 17 сентября 1939 года, он оккупировал 53% территории Польши? Или нет? Отодвинул, отодвинул границу. Я вас не спросил, отодвинул, не отодвинул. Он оккупировал или нет? А Сталин лично запрыгнул на границу, да? Он один. Войска? Ну, а, а Сталин прям, прямо вот так вот один запрыгнул, а да? А неужели Гитлер один запрыгнул на Польшу? Конечно, один. А, один, С да? С ножом. С ножом, да? С ножом. А, а почему ты э, вот этого Горбатого лепишь? Горбатого, что значит Горбатого? Я не понимаю. Ну, нужно ну, понимать, что русские... я хорошо. Один Когда, едет, Когда... Мы жрут... Тогда я иначе прошу. Как ты считаешь, когда Давай. Российская Германия во главе с Гитлером напала так. на Польшу, она так. оккупировала? Так. Конечно. А когда Советский Союз во главе с Сталином оккупировал ли Польшу 17 сентября? Нет. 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 А каким образом после оккупации, после 17 сентября было депортировано 240 тысяч Э, э, население, так. население с польским паспортом м, так. граждан Польши в Сибирь 240 тысяч. И, и еще знищено, знищено. Я половина, тебе там, я, тебя 300, за знищено, точно. я тебя спросил, каким образом 240 тысяч, 240 тысяч. знищено. Ты меня слышишь или нет? Простите, простите, простите. Я не спросил, каким образом после оккупации Советским Союзом Львовской, Ивано-Франковской области было депортировано? Я не соглашусь. Я не соглашусь с оккупацией. Хорошо. Какие граждане, как назывались граждане до 17 сентября 1939 года? Какие Граждане Советского Союза? Как? Граждане Советского Союза. Я спрашиваю, как назывались граждане, как? граждане до 17 сентября 1939 года, которые находились на территории Ивано-Франковской и Львовской области? Честно? Мне, я 98-го года рождения. Я Откуда не я могу прав, знать, мне как не интересно, мне не интересно, с какого ты года рождения. Это ты, я тебя не покупаю. Ну, видите, вам не интересно, а как вы меня пытаете, вопрос пытаете. Так сейчас хочу, я нам, чтобы ты ответил. Прийти... А как я могу ответить, если я там не был? Как я могу ответить за то, что я не знаю? Как я могу ответить за то, что я не знаю? Слушай, что Адам родил Еву. Откуда я знаю? Слушай, вот смотри, я к примеру тебе открыто скажу, мне стыдно признаться, стыдно признаться. Я не был вам странным. Да ладно, вам стыдно? Э, с, Никогда э, вам в жизни стыдно не было. Э, признаться, что э, э, не, не было, да, э, правильно? Э, вот смотри, мне, и... сты... мне стыдно признаться, что я не был в Австралии. Но я, с да могу... Но я с гордостью могу сказать и тебе показать и на картинке, и на всем остальное, как смотрится кенгуру. Да вы что? Да. Я даже знаю, очень что кенгуру Очень год... плохой пример. Нет, это не пример, ну, это очень пример, пример. хороший. Ну я да, в... очень, не, очень пример. я в Австралии. Я вам привел. А что я могу говорить за 94-й год? Какой а при чем, здесь а 94, -й? 94 -й? при чем здесь 94-й? Вы же про года. А кенгуру? А кенгуру в 19-м веке какая была, вы знаете? Вы знаете, а какой у него был хвост? Какой у мне... него был плод? Да вы что? Что да, да вы что? Вот был маленький. Да и вы что очень... говорите? 10, вот блядь. видишь. Какой вот, был вот, вот и на этом так. все. Учи историю. И, кстати, посмотри. И, кстати, посмотри, и, кстати, посмотри, сколько будет 90% от 90%. Слава Украине!